Так, может, кто сталкивался, короче, маленькая такая подсказка. Сзади вот непонятно где, что-то такой звук уж как будто пластик где-то скрипит. Я сам искал, не мог никак найти. Но в итоге докопался. Это, оказывается, вот эти... обшивку вот эту снимаешь багажника. Гольф 5. И вот здесь вот эти две железки есть. У них, короче, по заводскому вот здесь должны они лепиться там. Резинка какой-то. С годами, короче, они отлипают. И начинается, короче, гз. На нервы действует, короче. Как-то, короче, его надо уплотнить или надо обратно как-то залепить, короче. Вот такая тема, может, кому полезна.